Пришел к лачуге, одна из стенок упала. Я думаю, это все из-за дождей. Здесь немножко низина, грунт весь вымок. Там уже прям грязь, такая глина стала. Одна из опор не выдержала, я думаю, вот эта тоненькая, слишком слащавая, не выдержала и надломилась. Хотя вроде целая, ну значит точно грунт. Думаете, я расстроился? Ни разу. Сейчас все уберу и заново построю, кирпичик за кирпичиком. Пока сюда шел, лосиной мухи стало очень много. Или оленей кровососки, кому как удобно. Чуть дальше в лес не унесли, там где только партизаны. Ну что, принимаемся за работу. Бревна тяжелые. Наверное, из-за дождя мокрые все.
мокрая. Очень глубоко. Ну, тут неделя дождей была, может даже больше, днем и ночью. Иногда сутки не прекращались. Нас мы раскопаем. Не сверху, не сверхглубокую, кольскую, но тоже неплохо сделаем. О, Боже. Чтобы наша стенка держалась. Опору поглубже вкопаем. И будет хорошо. Уже глина, наверное, да? Да, уже чернозем вперемешку с глиной. Я думаю, вполне неплохо получается. Вот и здорово.
Всем привет еще раз, друзья мои. Немного поработали, можно и чай попить теперь, думаю. Если кто-то пьет вместе со мной или кушает, приятного аппетита. Время уже 16:00. До заката еще далеко. Дни еще пока длинные. Сегодня впервые за долгое время не было дождя. День ясный, солнечный. Малооблачный. Но жарко, правда. Плюс 25-30 где-то в этом промежутке. Но в лесу попрохладнее, сами знаете. Кто гуляет, понимает. Но все равно жарко. Мне осталось выровнять все 4 стены по высоте. И надо что-то придумать с крышей. Я думаю натянуть тент. И ветками, наверное, заложить его. Еловыми. Я думаю, будет симпатично. Если у вас есть получше предложение, на ваш взгляд, пишите. С удовольствием почитаю. И приму к сведению. Еще пишите, из какого города или с какой страны смотрите меня. Тоже интересно. Будем немножко знакомиться потихоньку. Кому интересно, эта игрушка, это из мультика «Мой сосед Тоторо». Японский мультик аниме. Не то, что я очень люблю аниме, но именно этот мультик классный. И в японском фольклоре это дух леса. Он как бы защищает, помогает. И эту игрушку подарил мне самый дорогой человек на свете. И игрушка мне дорога. Не в плане цены. Думаю, вы поняли. Всегда беру с собой ее в лес. Знаете, раньше еще думал, вот смотрел других ребят. Строят они домики. Или просто ходят в походы по лесу. Я думал, так легко, просто достаточно собрать рюкзак и вперед. На самом деле это невероятно сложно. Я вообще в шоке еще с ребят, которые где-то прям в лесах, вдали от города, прям в тайге гуляют. Я здесь-то, километров 5-7, наверное, ближайший населенный пункт. И просто понимаю, что случись что-то, ногу подверну или сломаю. И сам на сам остаешься наедине с собой. И придется как-то вывернуться. А знаете, когда сложная ситуация, то ты же не поднимаешься до уровня своих ожиданий, ты падаешь до уровня своих умений. Мои умения далеко не на высоте. Просто даже не задумывался, столько всяких микромоментов бывает. Вот как-то шел я по лесу, и дерево упало на дорогу. Я его переступал, а за ним была ямка. Я не заметил, оступился и упал. А с рюкзаком был килограмм 15, наверное, рюкзак. Упал прям вниз головой так нелепо. И он меня придавил, и я прям на секунду потерялся даже. Не сумел сразу же встать. Еще сначала испугался, думал, кто меня давит на спину. Потом понял, что рюкзак. Ну, жив, цел. Даже не царапины, просто так неуклюже упал. Сам потом смеялся и до сих пор смеюсь. Еще как-то было, шел по лесу, и впереди меня просто упала огромная ветка. Метров 10 от меня. Там, видать, где-то раньше упало дерево, а верхушка застряла в соседних ветках. И вот ветерочек, наверное, подул, дерево качнуло, и эта ветка упала. Просто она падала так что вертикально, и
ну, в смысле, минуту позже и могла бы на меня упасть. Мало приятного тоже, думаю, было бы. Это я здесь, просто недалеко от города. А там ребята гуляют в таких дебрях. Раньше не задумывался, думал, все это легко. На самом деле сложно. Еще раз повторюсь, много всяких микромоментов. Это уже лишнее? Или нет? Не понимаю. В принципе, норм. Думаю, нормально. Если что, можно убрать. Она не крепко закреплена. Ну все. 2 стены готово. Вот эту в следующий раз. Немножко подниму. Потом положу несколько жердей. Эту, наверное, сторону придется пониже сделать, чтобы крыша была скатная. При дожде вода сливалась. И все. И потом буду пробовать ночевать. Щели только. Надо придумать, чем заделать. Либо землей, либо войлоком. Можно, наверное, войлок приобрести, а может быть мох. Чтобы более эстетично смотрелось. Подсказывайте ваши варианты. Прочитаю. И, может быть, воплощу в жизнь. Буду собираться домой. Всем спасибо за просмотр. Увидимся в следующем видео.